Поддерживаем служителей в молитве. Радоваться приветствовать на второй части богослужения нашего. Давайте прославим Господа общим пением Псалма в Слове Божьем. Então, nos So we yo. Slow. Oh. в таком положении давайте помолимся боже мы благодарим тебя за возможность собраться здесь все вместе и изучить и твое писание благослови всех тех кто сегодня не смог прийти на служение помоги нам научиться смиренности и принимать все то что ты нам что нам встречается на жизненном пути во имя иисуса христа аминь Садитесь, пожалуйста. Сейчас мы можем передать привет из других церков от друзей. У нас вот будет Дима, который вам поднесет микрофон, и вы сможете передать громко. Поднимите только руку, и к вам подойдут. Церков передать привіт. Був у Фінляндії в Хельсінках в прошлом году, ні, в цьому году в началі. Привіт, потім з України, з Київської області, Біла Церква передає привіт і місто Узин. І також з Росії, з Красноярська. Привіт, і Санкт-Петербурга теж сестра передавала привіт. І також з Варшавської громади теж всім привіт. Дякуємо. Якщо це всі приветы. і на. Звонювалася я з нашою сестричкою Рітою бережною. Вона передавала привіт і від себе самої, і від тої общини, де вона ходить в Усло, в Норвегії. Спасибо огромне. від Кропивницької громади. З Кропивницької громади. Спасибо. Есть это все приветы на сегодня. Спасибо огромное. Передавайте взаимно наш привет от нашей общины. Сейчас приглашаем Юрия Суханова исполнить, рассказать нам детскую историю. И детей. Всех-всех деток Наши дети, наверное, поразъезжались, да? Обычно их тут так много. О, молодчина, и Женя пришел. Так, все детки пришли, да? Подростки уже выросли наши. Раньше тут больше было, конечно. Знаете, ребята, я для вас историю приготовил, но, как всегда, хочу передать им, задать вам такой простой вопрос. Какие вы знаете таланты у людей? Чем люди обычно известные? Что, их, что им дает известность? Таланты какие-то знаете или нет? Кто может сказать? Ну, какие-то таланты бывают у людей, способности такие, такие интересные, какие-то. Ну, Ходить пение на на одной руке. Ходить на одной руке, да? Да, такая способность. А еще какие-то чем люди э, известными становятся, такие, которые всех знают, их прославляют даже. Какие способности? Ну вот. что? У тебя есть какие-то таланты, способности, скажи, пожалуйста. Играть в футбол. О, футболист, отлично, да, хорошая способность. Ну, а у тебя? Ну, ты писать умеешь? Писать? Да. Красиво пишешь или плохо? Ужасно. Ужасно. Ну, значит, это не твой талант, да? Ну-ка. Я умею рисовать хорошо. Рисовать. Рисовать, да, это тоже хороший талант. Люди бывают и математики, бывают такие тяжести поднимают силачи. Э, недавно была Олимпиада, и там люди и бегали, и прыгали, и там Украина даже призовые места заняла, очень приятно. А знаете, э, кого надо благодарить за все эти таланты? Бога. А многие люди этого не знают. И я вам хочу рассказать историю. Это известная история, но может я вам ее напомню даже. Попрошу, пожалуйста, первый слайд. О вот таком вот маленьком, ну, молодом ослике. Этот ослик однажды пришел домой и такой гордый был такой. Мама, я супер. Спрашивают, что случилось, мама, она стиха спрашивает у него, что у тебя произошло. Я сегодня входил в Иерусалим, я вез там Иисуса у себя на э, плечах, и мне все так аплодировали, так кричали Асана! Слава! И так одежды подстилали, я так шел по этим одеждам, и так листья пальмовые стелили, и кричали Асана, осана, ура! И он такой был, такой гордый, такой, вот какой я у тебя, мама, знаменитый. Как вы думаете, это действительно его был такой талант, его так все аплодировали, он был такой красивый, красавчик был такой, вот этот ослик, не? Покажите, пожалуйста, следующий слайд. Там примерно вот я нашел, как это все происходило. Вот Иисус, видите, этот ослик, да, и э, все прославляют Иисуса, вот так художник это изобразил. И э, мама посмотрела и думает, что же мне моему сыночку ослику сказать. Знаешь что? А ты пойди на следующий день и опять, другой раз войди в город Иерусалим и расскажешь, что, что, что произошло. И вот ослик, э, другой слайд, покажите, он в другую сторону идет опять в город. Вот пошел в город, чтобы э, вновь войти в город и посмотреть, как же его будут приветствовать. И вот через время возвращается он домой и говорит маме, как вы думаете, его там встречали, аплодировали, ему там одежду постилали. Нет! Он говорит, мама, на меня даже внимания не обратили. Никто мне не аплодировал, никто мне там пальмовые ветви так вот не складывал, как обычно там перед царями складывают. Вообще никто не... Один даже на меня обратил внимание и прогнал меня вообще. И что ему мама сказала? Она ему сказала, знаете что? Что ты будешь очень известным и очень славным, когда ты будешь вести Иисуса. А если ты идешь без Иисуса, то ты являешься обычным ослом. Знаете, что многие люди очень хвалят за своими силами, своими способностями. Но я хочу вам прочитать один пример, один библейский текст. Бог сказал народу израильскому, это Моисей записал, «Берегись, чтобы ты не забыл Господа, Богу твоего, не соблюдая заповеди Его и законов Его и постановлений Его, которые сегодня заповедую тебе». Это Второзаконие, 8 глава, и вот 17 текст. Бог предупреждает свой народ. «И чтобы ты не сказал в сердце своем, в сердце, чтобы там тайно не говорил, «Моя сила и крепость руки моей приобрели мне богатство сие» но чтобы помнил Господа Бога твоего, ибо Он, Бог, дает тебе силу приобретать богатство, дабы исполнять, как ныне, завет свой». Кто нам дает силу? Бог. Кто нам дает знания? Бог дает. Некоторые люди говорят, это я сам придумал, это я этот дом построил. А силу кто тебе дал? Бог же дает. А способности, а таланты разные, все это дает Бог. Я хочу, чтобы вы Помнили всегда, что Бог нам дает все самое лучшее, что мы имеем. И красоту, и разные способности, и быстроту. За все нам надо благодарить Бога. Иначе мы будем кем, иначе мы будем как этот ослик, так мягко скажу. Иначе будем этими осликами. Надо Бога благодарить за все, что мы имеем. И приглашаю вас всех, взрослых и деток, чтобы мы вместе помолились и поблагодарили за это Бога. Наш Господь Небесный, спасибо тебе большое за все, что мы имеем, за нашу силу, за молодость, за наш возраст, за, наш, за нашу красоту, за нашу э, способности все наши, за все, что мы умеем. Помоги нам всегда помнить, что все, что мы делаем, все наши умения, это все от Тебя и за все Тебя благодарить. Спасибо, что Ты нас любишь просто так и даешь нам все обильно и для наслаждения, и для радости. Мы Тебя прославляем и благодарим нашего Бога Отца, Сына и Духа Святого. Аминь. Ну, присаживайтесь, или сегодня еще будут стишки? Нет, не будет стишков, да? Сейчас объявляются дары приношения десятин. Как просмотрим видео, то можем собирать их. И вот я почув голос моего владыки, который говорил, «Кого мне послать? И кто пойдет для нас?» И я ответил, «Ось я, пошли меня!» Вільгельм Штайн молодший був сином німецьких іммігрантів. Він народився 13 листопада 1871 року в Кампінасі, Бразилія. У віці 17 років Вільгельм проявив себе гідним, стараним молодим чоловіком. Перед ним відкривалася багатообіцяльна перспектива кар'єри в металургійній майстерні Крахенбюль в Пірасікабі, Бразилія. Штайн одружився з Марією Крахенбюль, донькою одного із засновників металургійного заводу Крахенбюль. Подружжя вирішило залишитися жити в тому районі, адже це гарантувало добробут. Заможний район привабив книгонош адвентистів Штауфера та Альберта Бахмайера, які продавали книги німецькою мовою. Одна з цих книг, а саме, велика боротьба, потрапила до рук Штайна. Прочитане дуже його зацікавило. Вільгельм Штайн, молодший, прийняв істини, викладені в цій книзі. Ритм його життя змінився, і в його житті з'явилася щотижнева суботня зупинка. У 1895 році зі Сполучених Штатів прибув пастор Френк Вестфаль, керівник місії Адвентистів сьомого дня в Південній Америці. Він почув про Штайна і вирішив відвідати його. Під час візиту Вестфаль відзначив, що Штайн уже володів основами адвентистської віри, а тому охрестив його в березні 1895 року. Штайн став першим адвентистом, якого охрестили на бразильській землі. Його дружина пройшла уроки з вивчення Біблії та прийняла хрещення наступного року. Штайн не побоявся повністю присвятити себе новій вірі. Коли його запросили допомогти в роботі церкви, він продав усе, що мав. І разом з дружиною служив Богові там, де був потрібен. Спочатку подружжя штайнів оселилося в місті Курітіба, аби працювати вчителями в першій у місті адвентистській школі. Пізніше вони переїхали до Санта-Катаріни з метою відкрити ще одну школу. Штайн також став редактором першого адвентистського журналу португальською мовою під назвою Вісник істини. Заради Божої справи штайни залишили прибутковий бізнес. Завдяки їхньому рішенню багато людей змогли почати нове життя з Богом. Можливо, Господь запрошує і вас облишити все і служити йому. Проте, Елен Вайт пише: не всі покликані до особистої праці на чужоземних полях, але всі можуть зробити внесок своїми молитвами і дарами, щоб допомогти місіонерській роботі. Регулярно повертаючи свої обіцяні приношення задля підтримки глобальних місіонерських ініціатив, ви також берете участь у божій роботі для цього світу в останній час. Ви допомагаєте людям приготуватися до вічності. Просто зараз ви можете просити Бога про те, щоб стати знаряддям у його руках, навіть не залишаючи свою країну. Поставмо Бога на перше місце. Станемо і помолимось. Дорогий люблячий наш Господь, щиро безмежно вдячні тобі, Боже, за те можливість, що ми можемо приходити в Дім молитви, прославляти Твоє ім'я, бути у підніженні Твоїх і вчитися Твоїх слів. Боже, дякую Тобі за зібрані дари. Поблагослови кожну руку, яка жертвувала, яка, Господи, від щирого серця. Хоче, щоб вони пішли на діло Твоє, допоможи в цьому, Боже. Благослови і тих, кого немає. Підтримай, Боже, потіш, допоможи, Господочку, щоб їхні серця також вони почули твій голос. І, Господи, були потішені. Дорогий Ісусе, за все ми Тобі дякуємо, прославляємо і величаємо нашого Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Сейчас мы приглашаем на сцену нашу сестричку Галину исполнить песню «Господи». Хотела этот псалом посвятить Наташе, нашей сестре. Когда я пою этот псалом, я точно вижу, что второй куплет это точно для нее. Но жалко, что я ей не спела, хотя я думаю, она почала в Господе. Небо склоне тучи, Господи. Вчера осенние дожди, Стучась в окно, ко мне пришли. Господи, исчезли солнца добрые лучи, На сердце камен куда идти, и как идти. Господи, я знаю, ты, не человек, Господи, не изменяющийся в век, Господи, я говорю, душе в ответ будет свет. Боя, без туч осенних и дождя Не унывай, душа моя, Бог мой скала Господи, через беды все и испытания Через все грехи и раскаяния Иду к тебе, иду к тебе Господи, звучат в набат с креста Твои слова, Не за здоровых умираю я, Больным дана любовь моя. Господи, я знаю, ты не человек, Господи, не изменяющийся век, Господи, как говорю душе в ответ, будет свет.